sziasztok! Ha 24 órás világbajnokság, akkor mindenkinek János Kurosz jut az eszébe. Amikor ő teljesítette ezt a világrekordot, akkor azt nyilatkozta, hogy ezt 100 évig nem fogják megdönteni. Ehhez képest itt van ez a litván fiú, Alekszandr Szorokin, aki ezt most megdöntötte. Nagyot ment a litván srác, nagyon-nagyon szép eredménnyel húzta be ezt a 24 órát, több mint 309 kilométert futott, és hát most vele készült riportot láthatjátok. Nagyon-nagyon érdekes volt vele beszélgetni, és kettő az egyben történet következik, ugyanis a tolmácsom egy szintén nagyon-nagyon számomra érdekes és híres ultrafutónk, aki ugye Oroszországból költözött Magyarországra, ő segített nekem abban, hogy tudjak kommunikálni. Ő nem más, mint Svetlana. Így most őket láthatjátok, de mielőtt megnézitek a videót, ha még nem iratkoztál fel a csatornára, akkor kérlek, iratkozz fel. Ha tudod és szeretnéd támogatni a munkámat, akkor a leírásban lévő Patreon linkre kattintva ezt meg tudod tenni, amit előre is megköszönök. Jó szórakozást! Sziasztok, üdvözöllek titeket! A jelenlegi beszélgető partnerem Sanya Szorokin, azaz Alekszandr Szorokin, aki ugye most nyerte meg a 24 órás világbajnokságot, és ezzel elvéve Kurosznak az eddigi eredményét. Nagyon örülök, hogy elfogadtad a meghívást, és nagyon-nagyon örülök, hogy Svetlana is elfogadta a meghívást, ő fog nekünk fordítani. Köszönöm, hogy itt vagytok. Спасибо большое, привет всем, кто меня слушает. Приятного прослушивания. Мы можем начинать. Első kérdésem az lenne, ami egy ilyen általános kérdés, nem is nagyon kell ezt hosszú történetre fogni, de mégis érdekes, hogy mióta sportolsz, és miért kezdtél el sportolni? Именно бегом я начал заниматься довольно-таки поздно, в 2013 году. Я просто имел большое 100 килограмм весил и решил сбросить вес и начал бегать. И мне не было интересно бежать марафон, полумарафон. Я увидел приглашение на 100 километров, решил готовиться на него. Так и началась, наверное, моя ультрабеговая история. И в юности я был гребец на байдарках и каноэ. То есть я знаю, что в Венгрии это спорт номер один. Мой тренер, отец мой тренер. Ну, в 2005 я бросил заниматься спортом, и до 2013 года вот за этот период я набрал много килограммов, ну и начал бегать в 2013 году. Attól kezdve, hogy elkezdett futni, mennyi idő múlva futott el ezt a 100 километрt, amit kinézett? Я примерно начал бегать, и примерно через несколько месяцев пробежал свой полумарафон. Мне было неинтересно. Я понимал, что я могу вернуться к своим старым привычкам. И я хотел найти какую-то цель. Вот как я говорил, нашел приглашение на 100 километров. Мне оставалось примерно 50 дней до него. Я начал готовиться. То есть именно к 100 километров я готовился примерно 50 дней. Спасибо. Спасибо. 24 орас версень, ugye, amit most megnyert. Mennyi idővel ezelőtt a verseny előtt határozta el, vagy döntötte el, hogy ennek most neki fog fogni, és úgy indult-e el ezen a versenyen, hogy világcsúcsot fog dönteni? Мысли о рекорде меня не отпускают уже, не отпускали меня лет 5-6. Наверное, с самого начала мне очень импонировала эта цифра. Я хотел хотя бы приблизиться к этому рекорду. А реально о том, что я могу побить, мне пришло только этой весной, после побития рекордов 100 миль и 12 часов.
Értem, akkor gondolom már el is határozta, hogy ezen a 24 óráson részt vesz, és megpróbálja megdönteni a csúcsot. Gondolom onnantól kezdve elindult a tudatos felkészülés. Hogy lehet erre felkészülni? Egy ilyen világcsúcs döntésre. Да, да, примерно так. Я чувствовал, что я могу побить 100 километров. И когда я побил, я понял, что можно пробовать и попробовать сутки побить. Это было как бы подведение себя к 24 часам. Most erre a versenyre mi volt a terve? Tehát mit tervezett, és ahhoz képest hogy sikerült? План был простой. Я знал, Янис Курос средний темп, это был 4:44. Я должен был бежать быстрее. План был бежать примерно 4:36 в начале. Ну, то есть я должен был быть запас, так как я знал, что скорость будет падать. Время на переодевание какие-то, туалет и так далее. Я даже не знал, смогу ли я побить его или нет до примерно до 3-4 часа до финиша, потому что ты не знаешь, как организм будет вести себя. И в это время я имел несколько кризисов. Например, ночью у меня остановился желудок. Это было страшно. Я думал, что я не смогу закончить, но он начал работать, и как бы продолжалось все. И только когда я увидел 300 километров на экране, я понял, что я смогу побить, так как оставалось 30-40 минут до финиша. И только тогда я смог расслабиться. Ezen a gyomor problémán kívül volt-e valamilyen holtpontja? Hát ugye egy 24 óra az elég sok ahhoz, hogy minden is előjöjjön. Volt-e olyan pont, amikor egy picit úgy nem jól érezte magát? В этот раз таких сильных кризисов не было, вот только желудком, вот этот, наверное, самый большой. Первые 12 часов бега вообще прошли очень легко и комфортно. Как я справлялся с желудком? Я очень заранее вовремя заметил, что что-то не то. Мы сразу перестали кушать, и я начал пить минеральную газированную воду. Она, наверное, немного прочистила желудок, он опять начал работать, и мы по чуть-чуть начали добавлять еду. Ну, как бы кризис прошел в течение нескольких, там, часа, наверное. И последние 3-4 часа, наверное, самые сложные, когда ты уставший. Но я был очень мотивирован, я имел цель, и как бы это, наверное, помогало мне не сбавлять темп, а бежать до финиша. Na hát a következő kérdésem az lett volna, hogy mi volt az a pont, amikor már szinte biztosnak látta, hogy meg fogja tudni dönteni ezt a csúcsot, de akkor ezek szerint ez elhangzott, hogy a 300. kilométernél. Igen. Akkor ehelyett inkább azt kérdezném, ha már így a gyomor probléma előjött, hogy tényleg csak pár mondatba, hogy mivel frissít, tehát mi volt az, amivel frissített? Я никогда не знаю, что буду есть на соревнованиях. В основном это микс из специализированных продуктов и, то есть, джанкфуда, можно так сказать, то есть всякие шоколадки, чипсы, бутерброды, супы растворимые и так далее, кола та же, и плюс специализированные напитки, то есть гели я не использую, но напитки, да, которые имеют углеводы, имеют электролиты и так далее. Это такой микс, то есть в основном я пью жидкости с электролитами и углеводами, и плюс ем, ну, как бы, нормальную еду. То есть это чипсы, кола, шоколадки, какие-то супы растворимые и так далее. И еще я больше полагаюсь на свои чувства. То есть я, наверное, перебираю в голове, какие продукты я бы сейчас мог бы съесть или выпить, и что желудок мне разрешает, что как бы он не противится, то, наверное, я скорее выберу. То есть я перечисляю, например, я хочу банан на следующем круге, желудок говорит, ну да, банан можно съесть. И я прошу, бананы мне дают. И примерно расчет такой идет, примерно 400 килокалорий в час и в жидкости 500 миллилитров в час. Jó, beért a célba. Milyen volt a beérkezés? Próbálja meg el, tehát nem tudom, hogy össze... Tehát... Nem tudom, hogy meg lehet-e fogalmazni azt az érzést, amikor beért a célba, és tudatosult benne, hogy megdöntötte ezt a csúcsot. Hogy tudná ezt leírni? Ну, на самом деле, такого ничего особенного не было. Как бы я понимал, что я сделал это, но как
как в России говорят, ожидание праздника лучше самого праздника. То есть, как бы, цель достигнута, и как бы, ну окей. Я думал, что да, будет какая-то радость, какое-то счастье, но, наверное, усталость и эмоциональная опустошенность не дали мне такого всплеска эмоций. То есть, ну окей, сделано. А попозже, например, через день, там, через два дня уже? Такого не было. Как бы, мне больше такое чувство, что твое дело сделано, сейчас ты расслабься, и то расслабиться не выходит, потому что как бы такое, сейчас работа с медиа, постоянные стрессы и так далее. Ну, я не знаю, как-то... Очень да, тебя да. ищут, то есть очень много интервью просят у тебя, много интервью, да, можно сказать? Да, да. да. Примерно 2-3 в день, вот каждый день примерно. Не, на самом деле мне очень нравится эта практика, потому что я раньше был такой зажатый и интроверт больше. Я сейчас могу более свободно говорить с интервью, даже вот на английском. Ну, мне брат переводит на самом деле, но все равно как бы я уже на английском могу писать без переводчика и так далее. Это очень хорошая практика, мне очень рад. Na, hát most megvan ez a rekord, amit elvett, kvázi elvett Kurosztól. Ha üzenhetne neki, most mit üzenne neki? Mit tudna most neki mondani? Я бы ему передал, что большое спасибо. Во-первых, это мой мотиватор, мой герой последних 5-6 лет, когда я готовился. Конечно, ну, может, извини, что побил рекорд, но рекорды для того и есть, чтобы их бить. И я бы очень хотел списаться с ним, так как я ищу его и информацию, контакты, но не могу пока найти. Na, hát akkor végezetül már nem maradt más hátra. Mik a tervek? Mit tervez ezután? Я хочу пока остаться в 24 часах, потому что я вижу некоторые пробелы. То есть я можно кое-где добавить, может быть, выйдет улучшить этот рекорд. Ну, я не могу точно утверждать об этом. Впоследствии, наверное, я хочу перейти на более длинные дистанции, то есть 48 часов и так далее. Может быть, я мечтаю пробежать в Венгрии 6-дневный их ваш забег. В будущем посмотрим, время покажет. Rendben, hát én köszönöm szépen, hogy rendelkezésre állt, és hát én kívánom neki, hogy ez a hatnapos sikerüljön. Én azt meg tudom neki ígérni, hogy ha eljön egy ilyen hatnaposra, akkor én is ott leszek, és majd fogunk beszélgetni élőbe is. Jó felkészülés neki, és kívánom, hogy sikerüljenek ezek a tervek. Köszönöm, hogy itt volt. És természetesen neked is köszönöm, hogy segítettél, és itt voltál. Nagy segítség volt. Köszönöm szépen. Да, спасибо большое спасибо, Светлана. Большое спасибо. Я не могу выговорить имя. Ну, Джула. Джула. Спасибо большое тебе за интервью. Хочу всем венгерским бегунам передать привет. И все у вас получится. Только верьте в себя и знайте, что все границы у нас только в голове. Спасибо. Ha tetszett a videó, akkor ne felejts el egy lájkot adni rá. Itt feliratkozhatsz a csatornára, és akkor minden új videóról értesítőt kapsz, nem maradsz le semmiről. Ha ilyen és ehhez hasonló videókat szeretnél nézni, akkor az itt lévő ajánlóból megteheted. Köszönöm, hogy velem tartottál, találkozunk legközelebb.